Всем привет, дорогие друзья и подписчики моего канала. Много кто задавался вопросом, а какая же у меня коллекция. Да, где-то больше чем полгода назад или год назад я снимал обзор на свою коллекцию, но сейчас она у меня пополнилась, поэтому предлагаю взглянуть на нее еще раз. А предложу начать вот с этой полки. Она далеко не первая, но одна из самых интересных. Итак... На первых рядах лежат маски G2. Это те маски, которые нацеплены на наборы. Их довольно большое количество. Далее идет какой-то набор из Лего Сити. Вот такая вот пожарка. Довольно прикольная, между прочим. И мини-фигурки. Предлагаю взглянуть на них поподробнее. Итак, что же у нас тут есть? Обычно это какие-то городские фигурки, допустим, какие-то бандиты или полицейские, маляры. А, также тут есть а, те же, допустим, инопланетяне. Вот тут есть а, робот, значит, пришелец, а, Недяга тоже присутствует. А, значит, есть еще и сультрагентов еще с Ниндзяга, даже по Майнкрафту парочку фигур найдется. Еще есть по Сити, какой-то зомбяк стоит, пару скелетов, даже эльф и чима, в общем много чего. И на заднем плане все мини-фигурки по фабрике героев, то есть все герои. С той полкой закончили, переходим на эту. Она довольно сильно похожа на ту, потому что здесь тоже стоят мини-фигурки, но они намного интереснее. Но давайте сначала разберемся с тем, что стоит тут, кроме мини-фигурок. А, тут есть маски, парочку штук. Вот мы тут видим, допустим, маску Марака, а, три, а, значит, вторых стража, то есть я покупала их ради деталей, а, двойным экземпляром, скажем так. Также еще тут всякие разные маски. И есть тут кисы из, по-моему, Лего The Movie, как-то так это называлось. Я ездила, значит, в Лего Ленд в 2012 году. Тут также есть чат. Пару мотоциклов, включительно мотоцикл Капитана Америки, э, динозавр по серии Дайна, еще там черепаша Ниндзя какая-то штука стоит и лошадь-скелет. Теперь посмотрим на мини-фигурки, э, которые здесь расположены. Итак, несколько рядов, э, где-то 5 или четыре штуки. Это все Симпсоны из двух серий. Да, они у меня тут абсолютно все. Я довольно долго копил всю эту коллекцию, но все же накопил. И практически без повторов. Да, тут очень много всяких Бартов, Мэгги, Гомеров мы тут видим. И второстепенных персонажей. Вот, допустим, учительница Барта. Вот тут она, да, рядом с Марч. Марч упала. Да, значит, у меня два, две мерч. Э -э Кот, который очень долго искал, и где-то еще тут мышка затесалась. Э -э геройские костюмы у разных персонажей. Также тут есть Лего The, The Movie, извиняюсь. Э -э вот, тут тоже несколько рядов всякие э -э дроиды тут стоят. Вот, вот. Главный антагонист данной вселенной. И сзади черепашки ниндзя э, и чуть-чуть чимы стоит. Да, черепашки ниндзя. Кстати, они у меня все четыре. Что ж, переходим к самому интересному. Это к наборам. Опять же, все это находится на третьей полке. Итак, тут есть Джурасик World, насколько мы видим. Звездные войны, также супергерои вот, допустим, э, самолет. Зеленого фонаря, еще Звездные войны, даже Ниндзяга. Лего Сити субмарина есть. Также динозавр. Э, Крейтор даже. Еще чуть-чуть, еще крейтер паровоз такой. Э, даже какая-то очень редкая серия я не помню, как она называлась Лего The Movie. Там еще от супергероев куски стоят еще супергерои. Тут разные мелкие детали. И значит, тут всякие мини-фигурки. Тут даже есть Микки Маус. Да, у меня есть Микки Маус. И еще и мини-фигурка и Ллойда. Итак, следующий ряд. Тут у нас три очаровательных осьминожки. Один сделан по пиратам, второй тоже по пиратам и третий по пиратам. Ах, нет, ошибаюсь. Этот по сити, все остальные по пиратам. Кстати, этот раритетный. Он сделан по старым пиратам. Далее тут есть полибэк значит, миндзяга опять же, Звездные войны, супергерой тут лодка, также пару муравьишек тоже по супергероям сделаны, вот такой вот тут есть корабль звездолет по Звездным войнам, машина Бэтмена, По Джурасик Ворд, опять же, небольшая сцен сценка, кстати, мне очень нравятся вот эти вот капсулы, Далее опять Звездные войны, э, Супергерои Чима, Звездные войны, Колесо э, Гривуса, значит, и опять Супергерои, и еще Супергерои, много Супергероев. А тут уже идут наши любимые Лего Бионикл, G2. Итак, давайте взглянем. Тут практически все наборы, точнее все то, G2 второго. Полугодие или первое, я уже не помню. Боже, первое полугодие 2016 года. Также тут Уксар и Кир и забыл, как этого товарища зовут, господи. Что же со мной это такое? Э, да, также там объединение. В общем, я думаю, понятно. Спускаемся ниже. Тут мы видим башера, леденящего черепа, с лазера. Также там у Марак стоит э, соединение э, с уксаром, насколько я помню его зовут. И да, у меня два уксара, я специально купил второго, чисто для того, чтобы объединить с сумараком. Вот это называется фанат Лего Бионикл. Далее у нас тут есть эксклюзивный набор из журнала. Вот он, Значит, такой вот зелененький катер из техника и куча черепных пауков на заднем плане вместе с капканами. Ну, не мог я просто взять и не затронуть Buildable Figures, то есть Star Wars, да, Buildable Figures так называется, вся эта линейка, и LEGO Bionicle второе полугодие 2016 года. Да, вот так вот все это дело выглядит у нас. Тут поставлены все наборы Звездных Войн и, по-моему, почти все, либо все наборы второго полугодия. Вот тут, опять же, Умарак во главе. Там Гриву стоит, это Кайла Рен. Значит, еще Дарт Вейдер, парочку клонов, точнее, не парочку а один, извиняюсь. Бесты тут стоят. Джанго Фетт, по-моему, или как-то по-другому его звали, я так сразу уже и не вспомню. В общем, это одна из самых клевых полочек, которые у меня есть. И сейчас самое дорогое, что у меня есть, это старый Бионикл G1. Итак, давайте на них посмотрим. Тут есть и Ракши, и то Иника, и, как мы видим, Бараки, или Бараки. Как хотите называйте есть хордика бороки парочку значит стрел боже как вас там раги тураги ваки в общем много всего также тут есть еще одна полка с old bio тут опять же есть нова вся команда между прочим метру то метру Калмах там стоит, Пирака есть, значит, тут у нас еще один Рага, Норик. И, в принципе, тут это все. И опять Бионикл и Джиуан. Да, я все-таки какую-то коллекцию коплю, собираю их и так далее. Тут у нас есть Пирака, и Старс на один набор, значит, есть Висарак. Пару техниковских наборов Из Глаторианов Тоже есть один набор Из Мари Парочку то Также там Тридакс с 2003 года Я ему очень горжусь Опять же из Глаторианов Один Титан стоит И также вдалеке вон там вот Стоит Горост из Мистики По той полке все Теперь я предлагаю посмотреть на полку Которая посвящена Нексанайт Именно светлой стороне во-первых, тут у нас стоит Титан из Лего Бионикл, Титан Токанува. Не надо на него был обзор, если хотите, посмотрите на канале. Далее тут Конь Ларса, вот такой вот арбалет, моя недавняя самоделочка. Если хотите посмотреть обзор, ищите опять же на канале Фортрекс, насколько я помню. Да, то есть он, кстати, мне нравится набор. Парочку коней тут есть, а именно две штуки. Также там еще один набор небольшой бонусный набор в коробочке, вот такой вот. И еще один маленький набор, который самый маленький, который у меня есть в коллекции, Nexa Nights. Раз уж начали с Nexa, то давайте закончим с Некса. А тут, скажем так, темная сторона, Целочка с Звездным Войном. У меня, конечно, тут поменьше, но тут есть Джестер Мэбли, насколько я помню. Вот такой вот набор еще есть вот такой. И, собственно, все. По сути, это три набора, но ну, не считая всяких маленьких там аппаратов, мини-фигурок и так далее. На этом все. Я вам показал меньше половины. Ждите вторую часть. Иначе этот ролик бы затянулся минут так на 40. Всем пока. С вами был Лего Стайл номер один. До скорых встреч.